ВАЗ десятки, порвался ремень ГРМ. Сейчас мы покажем. Это 124 мотор. На нем клапана не гнутся. Вот порванный ремень. Вот в таком состоянии. Сейчас его наш мастер Ислом Джон снимет этот ремень. И будет устанавливать. Проверим, конечно, ролики. Помпу. Вот не надо доводить до такого состояния. Baştan pompa nanti asıyor. Oldu mu?